Так, здравствуйте. Сегодня вам покажу, как отремонтировать моторчик вазовской печки. Он очень часто происходит свист, скрип у него. Как это дело лечится. Вот, покажу сейчас, как он себя ведет. Сейчас, секунду. Вот, при включении он начинает свистеть. Вот так вот он как бы свистит. Вот. Мы будем устранять этот свист. Берем, разбираем его. Так. Здесь находится стопорное колечко. Вот такие колечки еще текстолитовые. Снимаем стопорное кольцо, чтобы нам вытащить якорь. Такое противное. Все сняли, стопорное кольцо, откручиваем сзади два болтика. Свистеть он может из-за износа втулок еще. Ну, можно. Сейчас посмотрим. Можно будет просто смазать графитовой смазочкой. И все. Так. Вот они втулки внутри, которые разбивает, и он начинает свистеть. Можно помазать графитовой смазкой, и он будет работать еще. Вытаскиваем. Далее берем смазку. Вот она, графитовая смазочка. Мажем втулочки. Графитовой только смазкой, чтобы забило все части, которые выработались. И она не будет у нас свистеть. Так, здесь втулочку помажем. Сюда можно с этой стороны набить смазки. Так. Ну и теперь собираем. Собираем в таком порядке. Сначала якорь вставляем в щетки, потому что вы потом не попадете. Это же российское производство. Здесь все делается не так, как хотелось бы. Так. Вставляем щеточки, вставляем якорь на место. Ставим. Так. Далее теперь попадаем в втулочку. Держим, чтобы пальцем зажимаем с этой стороны, чтобы у нас якорь не заскочил туда и щетки не соскочили. Так. Все на месте. На месте.
Отверточка. Смазки все. Так, ну я не буду, наверное, дальше показывать, как собирать. Сейчас соберу и включу. Итак, все, собрали моторчик. Теперь проверяем, что у нас из этого получилось. Нажми. Вот, смотрим. Смотрим, как работает. Видели, что было и что сейчас есть. Новый моторчик, пожалуйста. Графитовая смазочка. Помазали и забыли. Все, всем спасибо. Ставьте лайки, подписывайтесь.